Всем привет! Получили очередную посылочку из Китая. Это у нас должно прийти приспособление против храпа. Посылка была 3 недели в пути, отслеживалась. Пришла вот так вот упакована. Давайте посмотрим, что это такое. Как оно выглядит. Вот такая коробочка. 2 сета. Анти Сноры Дерис. Сделано так. Даже есть инструкция, каким пользоваться на английском, но почему-то она заклеена. Так, давайте смотрите, видите, коробочки такие. И здесь вот такие вот штуки, которые открываются. Пишут, вставляется нос силиконовый, магнитик, чтобы не спал, держится, и не дает, дает дышать носу хорошо. И, как они говорят, производители храпа не будет. Надо испытать, проверить, что это такое, и отписаться. Ну, вот такая штука. И так же самое. Еще так сделано. Таких вот. Трещины решил. Понятно. Приспособление против храпа. Будем тестировать. Потом скажем, что оно такое. Ссылка, кому интересно, под видео. Заходите, смотрите, покупайте. Всем пока.